Пошел я, значит, по лесу, по тропкам дальним. Иду. Думаю, что бы такого сотворить хорошего и плохого. Вот шел и пришел в лес, шашлычника нашел. Ах, как манящий запах. Ты уж вторую партию жаришь, да? Ага. Привет. Вот шашлычник наш. Ах, как хороши. Да. Всем передаем привет из красочного леса.